Всем привет! Меня зовут Лиза, добро пожаловать на мой канал, и сегодня мы вместе с вами покатаемся на зимнем моде для Euro Truck Simulator 2 версии 1.41. Девка за рулем, девка за рулем. А теперь немного поподробнее. Это графический и погодный мод, который имитирует зиму. Ключевая особенность данного мода состоит в том, что старые дороги, поля, трава и другие текстуры изменены под погодные условия. Вместо дождя идет снег, либо мокрый снег, присутствует случайная переменная облачность, туманная и солнечная погода. Также тут есть текстура морозной дороги, зимний световой день и изменение температуры. Также, что касается физики игры, здесь дорога должна быть более скользкая. И вот 5 комментариев, которые попадают в сегодняшний ролик. Я уже выбрала груз, который мы повезем. Это будет пластиковая тара 9 тонн из Инсбрука в Цюрих. Сейчас мы вместе с вами сразу же поедем за нашим грузом. Так, никого. Я так поняла, должно быть скользко. Надеюсь, мы это почувствуем, потому что мне интересно, как это будет, потому что я и так-то не особо аккуратно, бывает, езжу, а тут еще и на скользкой дороге. Кстати, хочу напомнить, что ссылка на скачивание этого мода, она будет в описании под этим видео, поэтому вы, если хотите скачать этот мод, то просто смотрите в описании. Так, все, мы забрали наш груз, забрали нашу пластиковую тару. Я так понимаю, нам тут нужно развернуться, и мы с вами поедем в Цюрих. Мне вообще крайне не нравится вот это вот место, где надо забирать груз. Оно узкое, там тесно, и очень сложно нормально как-то выехать. Но лично у меня как-то это все сложно получается. Так, все, на зеленый мы не успеваем? Да, не успеваем. Все, поехали. Ну, пока что даже как-то особо не заносит, не особо что-то чувствую, что есть скользкая дорога. Но может быть это пока что мы еще не выехали с вами на трассу. Так, все, никого. Я, кстати, катаюсь со своим прицепом. Кстати, как многие меня просили, вот зеркало, правое зеркало, чтобы потом никто не писал мне, что я не смотрю в правое зеркало. Все, мы с вами покинули Инсбрук. И, кстати, пейзажи очень даже красивые. Все такое прям зимнее, такая красивая дорога. Ну, кстати, вот сейчас чувствуется, что кажется немножко скользко. Но ради интереса, может быть, потом попробовать разогнаться и посмотреть, сильно ли нас будет вообще заносить. Но управлять немножко все-таки сложней. Так, все. И теперь нам с вами ехать 237 километров. Напоминаю, что мы везем пластиковую тару, груз у нас легкий, всего 9 тонн, поэтому можем быстро доставить. Нет, так-то реально красиво. Я думаю, что когда будет зима, можно будет почаще даже кататься, может быть, на этом моде, проводить на этом моде стримы именно зимой, чтобы было так антуражно и по-новогоднему. Главное, не перевернуться, потому что вряд ли фуры в гололед в такую погоду ездят со скоростью 110 км в час. Но это же я.
Но я прям постараюсь сегодня прям аккуратно, потому что мне сегодня почему-то... Ну, мне как бы и обычно не хочется этого делать, но и сегодня мне не хочется врезаться, цеплять машины, бордюры и все такое. Я, конечно же, немножечко цепанула, когда забирала груз, но это не считается, это еще не считается. Там просто было очень узко. Вот. А здесь постараюсь все делать аккуратно. Там столько деревьев, или это гора, или это деревья. Мне просто немножко сливается это в глазах, и кажется, будто это гора. Нет, это все-таки это все-таки просто много деревьев. Так, нам с вами вот сюда можно заехать. Так, главное, аккуратно. Ой, тормози, тормози, тормози. А тормозить, кстати, нормально. Как обычно, мне кажется. Мне сегодня Юта разбила губу. Я просто периодически как бы касаюсь ее, и если кто-то, конечно, это замечает, но и трогаю губу, потому что она болит. Потому что сегодня я, когда играла с собакой, она взяла и просто со всей дури вот так вот головой сделала, то есть назад махнула, а она лежала у меня на руках. И она зарядила мне прям вот по губе, и у меня прям шла кровь. Это было так больно и так неприятно. И я прям сегодня весь день хожу с этой больной губой. В общем-то, они не особо приятные, и перед нами еще едут бревна, как из пункта назначения. Всегда буду вспоминать пункт назначения. Наверное, вообще всегда, даже в реальной жизни, когда я вижу, что кто-то вот так вот везет бревна, всегда вспоминаю пункт назначения. И, кстати, пока мы с вами едем, хочу вам напомнить о том, что в четверг также выйдет одно интересное видео. Мы с вами на моем прошлом стриме договорились, что вы были бы не против посмотреть, как я решаю билеты ПДД, которые решают в автошколе. И я решила записать это видео, потому что мне тоже кажется это интересно, поэтому в четверг видео будет именно об этом, так что ждите. И обязательно смотрите, потому что я думаю, что это будет реально интересно, учитывая то, что я вообще не училась в автошколе. Конечно, я бы хотела, но пока что в ближайшее время, наверное, я не буду этого делать. И я думаю, что хотя бы как-то на интуиции что-то все-таки из билетов я смогу решить, потому что какие-то знаки, какие-то правила я все равно знаю. И думаю, что я в состоянии буду сделать хоть что-то. Хотя я думаю, там же, наверное, вообще 2 ошибки уже все, до свидания. И снова на пересдачу. Но мне так кажется, потому что мне кажется, что когда сдаешь на права, вот именно теорию, там прям вообще нельзя допускать никаких ошибок. И вообще в идеале бы сделать все идеально и на все вопросы сразу отвечать правильно. А главное нам вот в эту вот машинку не въехать. Но мы можем ее обогнать. Кстати, реально очень прикольный мод. Все такое красивое, все такое симпатичное. Я ее цепанула. Мои извинения. Я правда, ну, у меня даже урона прицепу не было. Я прям аккуратненько старалась проехать, ничего не зацепить, и все равно не получилось. О, там опять какие-то жирные точки в небе, которые на самом деле жирные птицы. Ну реально, они выглядят просто как жирные какие-то точки. И раз уж я начала говорить о том, какое у нас видео будет в четверг, в среду у нас будет тормози. В среду у нас будет открытый конвой с подписчиками, то есть так же, как и обычно на конвое, мы с вами вместе со всеми, с моими подписчиками покатаемся. Все будет также по старым правилам, то есть мы с вами будем отвозить, наверное, все-таки будет проще отвозить один груз на 400-500 километров, потому что бывает такое, что не всегда 2 раза подряд попадается небольшой груз на 200 километров, я в этом уже убедилась на прошлом стриме. Главное не въехать. И мы с вами будем отвозить груз на 400-500 километров. У нас будет 7 человек опять в конвое.
6 конвоя, 7-й модератор и 8-я я. Вот так. Потом далее эти 6 человек выходят, заходят следующие 6 человек и... Вентилятор, спасибо. И мы... Нет. Фух. Далее заходят следующие 6 человек, и мы также с вами будем вести один груз. Я не хочу сегодня въезжать, я хочу сегодня аккуратно. Учитывая то, что это зимний мод, это все-таки сложнее, потому что я немножко чувствую, что реально чуть-чуть заносит, реально все-таки скользко. Но, знаете, ощущения такие вот, как, например, когда идет дождь здесь, и во время дождя. Вот такие же чувства, когда тебя заносит, когда скользко, и, в принципе, управлять не очень удобно. Вот. В среду у нас конвой. А в субботу будет закрытый конвой с моими спонсорами. Я об этом уже говорила на прошлом стриме. То есть два конвоя. Вот. И давайте посмотрим, сколько нам осталось. Нам осталось ехать всего 83 километра. Мы довольно быстро доставили, ни разу не перевернулись, ни в кого не въехали. Хотя был прекрасный шанс вляпаться в кого-нибудь. И, кстати, бензина у нас тоже полно, поэтому нам даже заправляться не надо. Можем только обогнать. Мне, кстати, нравится, как выглядит вот этот вот красный прицеп из Стамбула. Так сказать, какой-то турецкие такие мотивы. Ну, понятное дело, потому что Стамбул — это, наверное, Турция. Не наверное, я знаю. В общем, мне нравится этот прицеп, он, не знаю, какие-то у меня теплые чувства вызывает. И также, раз уж мы заговорили об этом, то на следующей неделе стримы будут по ЕТС, но именно роликов, видео по ЕТС не будет, зато будет видео по ферме, как я и обещала, по Farm Simulator. И будет видео по Need for Speed, потому что Resident я уже начала снимать, а Need for Speed еще нет. Я же вам пообещала, мне самое интересное попробовать себя как бы вообще в этих гонках. И если вам и потом это зайдет, я буду продолжать снимать Need for Speed и ферму тоже. Поэтому ждите, на следующей неделе будет ферма и NFS. Вот так вот. Так что это все новости, которые у нас будут. Так сказать, анонс видосов, анонс стримов. И те, кто смотрит мои видео, они всегда в курсе всего, что будет происходить на моем канале. Поэтому мои видео смотреть очень, так сказать, полезно. Потому что вот сейчас вот это вот посмотрите и будете знать, что у меня в среду стрим, в субботу тоже стрим. И также знаете, какие у меня будут видео. Так. Немножко я разогналась и на секундочку испугалась, что могу перевернуться. Очень много встречаются вот этих вот чрезвычайных происшествий, ремонтов дорог, сломанных машин. Так, тормозим. Чуть-чуть притормаживаем. Кстати, все-таки те, кто писали про правое зеркало, были правы, потому что действительно с правым зеркалом удобнее стало ездить, потому что я вижу, что происходит не только слева сзади, но и то, что справа сзади меня происходит. И я думаю, я теперь буду всегда кататься с правым зеркалом. Потому что, а почему бы и нет? Потому что это все-таки удобно. Так, и нам осталось всего 18 километров. Мы с вами, наверное, уже сейчас... Что там впереди опять? Ну вот, а как мне это объезжать? И что мне делать? Я, наверное, тут не проеду. Я даже как-то не особо хочу пытаться. А что там происходит дальше? Давайте посмотрим. То есть здесь стоит 2 машины перекрыто. И мне не выехать навстречку. И я не знаю, можно ли здесь развернуться. И далее здесь еще... Вау! Я еще не видела такое дорожное происшествие. Это, то есть, сгоревший прицеп, сам тягач. Кто пострадал? Рено пострадало. Что могло произойти, что прицеп стал выглядеть вот так?
А тут, наверное, был пожар, раз тут валяются шланги, но нет пожарной машины. В общем, очень интересное какое-то дорожное происшествие. Но мы воспользуемся свободной камерой и поедем дальше, потому что как это объезжать, я не знаю, потому что там это никак не объехать, никак не проехать. Так что мы с вами поступили по-хитрому. И да, мы с вами уже в Цюрихе. Уже приехали. Сейчас мы с вами быстренько доставим наш груз. Кстати, довольно симпатично здесь, там вдалеке. Это все-таки горы. Я надеюсь, что это горы, а не деревья. Так, тормози, тормози, тормози. Вот так вот, только мне нужно налево. Везет, что сзади никого нету, я могу нормально сейчас здесь... Скользко, очень скользко, безумно скользкая дорога, невозможно управлять, вот еду еле как. Ну давай, ну пожалуйста, езжай. Ну блин, я так старалась и все равно въехала. Ну как так? Почему? Почему жизнь так жестокая? Почему, когда я стараюсь не врезаться, никого тут не таранить, все равно не получается? Ну я чуть-чуть, я просто поздоровалась. Все, буду останавливаться вообще за несколько метров, чтобы, не дай бог, просто не цепануть машину. Кстати, забыла еще сказать о том, что для того, чтобы скачать этот мод, не нужно скачивать дополнительный профиль, никакой другой профиль не нужен, как это, например, было в Помезании. Вы просто скачиваете этот мод, и все, и он у вас работает. Вот. То есть не нужно, чтобы у вас были все DLC, чтобы у вас была прям вся полная целая карта. Не нужно иметь другой профиль, вы просто скачиваете и наслаждаетесь, так сказать, зимой. Так, нам еще дальше. Так, вот сюда, вот так вот. Вот здесь вот много места, здесь лучше, чем там, где я забирала груз. Все, мы с вами доставили пластиковую тару из Инсбрука в Цюрих. И превосходно. И на этом все. Всем большое спасибо за просмотр. Я надеюсь, что вам этот мод понравился точно так же, как и мне. И если вы его скачали, пишите мне об этом в комментариях. Мне будет очень интересно узнать, что после просмотра моего видео вас заинтересовал данный мод. И увидимся на моих следующих стримах, видео. И до встречи. Всех целую, обнимаю. Очень сильно всех люблю. И всем пока.